Стучит, стучит железный молот, вбивает гвозди в плоть Христа. Склонился низко стар и молод к подножию этого креста. Прохожий, слышишь ли, прохожий, о человек, остановись, взгляни на гору, на Голгофу, распятый Бог, в венце висит. Распятый Бог в венце висит. Пронзили гвозди руки, ноги, из ран текла святая кровь. Никто не разделял с ним горя. Прохожий, слышишь ли, смотришь ты в его прекрасное лицо, прощая злока царства мира, Христос молился горячо, прощая Христос молился горячо. Взгляни в глаза, в них столько ласки, тепла, прощения, доброты, как я хочу. Сегодня, что виден в них, был я и ты. Прохожий, слышишь ли, прохожий, о человек.